с Сережей всех поздравляем с наступившим Новым годом. Желаем в наступившем году всем быть здоровыми, как коровы. Как коровы говорят. И быть такими же веселыми и задорными, как лошадки. И быть такими же маленькими и смешными, как маленькие свинки. Как Светка говорит. Ура! С Новым годом! Да, Сереж? С Новым годом! В наступившем 2021 Новым годом! Я не одна, мы вдвоем с Пахнутием. Он родился только вчера, день тому назад, и вот уже как вырос. Дорогие друзья, желаем вам только снежной зимы, только цветущей весны, только жаркого лета и только золотой осени. Все это будет в 2021. А сейчас мы с Пафнутием споем зимнюю песню. Начали. Потолок ледяной, всю скрипуче, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Ура! С Новым годом! Не успел год начаться, мамины пожелания спешат сбываться. Мы с Элизой, которая родилась буквально только что, желаем вдохновляться и творить, и вдохновлять других, а также успехов в изучении различных языков. Все. И нам в том числе. Матильда, тьфу-тьфу-тьфу, спит, но обязательно к нам присоединяется. Дед Мороз. Что делает? Надо подарки. Да, Дед Мороз подарки. С Новым годом! С Новым годом! Годом!